Всем вселенский привет, мои дорогие люди. Это расклад для вас на тему судьбы на будущие 10 дней на картах Ленорман. И я посмотрю такой вопрос. Линия ваших будущих 10 дней, линия вашей судьбы. К чему вас подведут высшие силы? К чему вас подведет судьба? К чему приготовиться, что будет дальше? И хочу сказать, что это моя традиционная выкладка на зеленой книге. Зеленая энергетика – это энергетика Венеры. То есть это энергетика любви, счастья, благополучия и финансовой свободы, то есть финансовой независимости. Поэтому мы здесь будем смотреть честно на зеленые книги и притягивать любовь и счастье в вашу жизнь. В картах Ленорман 36 карт. Это выкладка Grand Tableau, но моя авторская на зеленой книге по 4 карты. Такие мини-расклады. Их будет 9 штук. 9 умножить на 4 будет 36. Поэтому вы можете заказать себе несколько раскладов. Вы можете быть, как всегда у меня, хозяин-барин. Вы можете здесь играться с этим раскладом. То есть запишите себе на бумаге, например, какие числа вы выбираете, и это будет линия вашей судьбы. Там, например, число 1, 7, 9, 2, 4, 5. В общем, выбирайте любой расклад из этих 9 или все 9, смотрите, что будет, наверное, лучше всего. Потому что подсказки могут быть в такой синастрии друг с другом. Какие-то элементы из одного расклада проиграются, какие-то из другого. А также можно смотреть по своей дате рождения. Например, вы родились 25 числа, 2 и 5 будет более актуальны для вас. Дата рождения, число – это число души. Да? Какое ваше число души? Например, 30-е. 3-й расклад подойдет. Будет самый-самый важный. В общем, работаете с этим раскладом так, как вам удобно. А я буду начинать незамедлительно. Будет 9 раскладов, как я сказала. И каждый из этих раскладов покажет вам линию вашей судьбы. Что будет Вселенная давать, к чему вас подведет высшая сила именно на 10 дней, что вам покажет, какие возможности, и вы будете ими пользоваться, если это вам по душе. Как всегда в раскладах, первая карта, работает то, что вы для себя выбираете, а то, что не работает, можно выбрасывать за ненадобностью. Точно, кстати, по таким законам работают и заказанные расклады. По этой причине я заказанные не делаю, здесь можно все узнать. И, девочки, мальчики, еще хочу сказать вам, что у меня нет WhatsApp, чтобы вы знали, да? Вот. Так что начинаем. Первая карта – ребенок. Это будет новая энергетика на эти 10 дней, совершенно новая энергетика. По-новому вы посмотрите на свою жизнь, на свою дорогу. По-новому вас увидит ваше общество. Это те люди, которые вам близки, которых вы встречаете каждый день. Потому что сад – это те люди, которых вы встречаете каждый день. Или на работе, или в магазине встречаете каждый день, да, и вы их увидите по-новому. Или же это коллеги, ваша семья, ваши любимые. Все будет как видится, как первый раз. Здесь для многих девочек и мальчиков это встреча с мужчиной. Потому что новый мужчина или мужчина, который увидит вас по-новому, увидит ваши отношения по-новому. А как он увидит их? Гармоничными, по диагонали очень важная техника Ленорман по диагонали. Смотрите, какая красота. То есть это вот первый заклад, он дает самую главную рекомендацию вам, потому что он самый первый, да, он инициатор. И он дает вам вот что. Это подарки судьбы. Это карта кольцо. Это, безусловно, подарки судьбы во всех отраслях жизни, буквально во всех. И прежде всего мужчина, то есть медведь, смотрит на кольцо. А это означает, что мужчина даст подарок своего внимания. Он может дать подарки материальные. Он может предложить вам руку и сердце. Он может вам предложить обручальное, или же, как называется еще, кольцо, не обручальное, а перед ним помолвки, кольцо помолвки. Кольцо – это тоже по Ленорман выполненное обещание. Да и вообще в жизни, как я уже говорю много раз, даже у Папы Римского, когда он становится папой, ему дают кольцо. То есть он обещает, там торжественно клянется, да. И вот я говорю на зеленой книге,
сама судьба торжественно клянется давать вам подарки, давать вам самое лучшее. И в этом раскладе мужчина предложит вам жить вместе, например, или предложит помириться, если вы поссорились. Или же вот обещал, потому что кольцо – это обещание. Вот все, что обещал, все выполнит. Если вы не знаете, ветер, вы слышите звук, это ветер, это очень приятный звук, и он открывает карты еще больше. Если слышно ветер, да, я постараюсь, чтобы было меньше слышно, но может быть слышно. А вот мужчина гармонично хочет с вами взаимодействовать. Если вы не волнуйтесь об отношениях, например, у вас уже есть отношения, или вам это не главное. Здесь в этих картах, в этой первой выкладке, я вижу, что у вас будет гармония на работе, потому что это ваш босс, который заметит, вы будете боссом. Новое отношение к вам на работе или новая власть, которую вы получите, какая-то новая власть. Новые деньги, которые дадут вам возможность иметь подарки судьбы, все купите себе, что захотите. Это очень выгодные купли-продажи. Потому что медведь – это выгодный бизнесмен или вы бизнесвумен. Это прекрасное время, прекрасное время. Ой, я так рада. Такой расклад шикарный, первый. Ну вот. Теперь мы смотрим на второй расклад. У нас будет их 9, да, как я уже сказала. Смотрим на второй расклад. Продолжаем, девочки, мальчики, смотреть. Итак, что даст судьба, какие подарки даст? Луна – это символ питания себя, символ личного пути, кстати. Не зря же расклад называется «Линия жизни», да? Ну вот смотрите, какая успешная линия жизни. Здесь букет. Это значит, что еще больше подарков дарит судьба. Дарит новые отношения, потому что букет резонирует вместе с картой сердца. А сердце это означает, что будут встречи, это свидание для любви или же для какого-то другого взаимодействия. Но это очень успешное взаимодействие, которое вам приносит много-много радости. Это когда вам благодарны ваши заказчики, когда есть комплементарные какие-то услуги, которые вам дают, может, бесплатно. Это когда вы удачно что-то купили, удачно продали, ваше сердце радуется. Когда у вас есть омоложение организма, это прекрасный организм, это какая-то новая косметика, новые красивые наряды. Это что-то очень хорошее, то, что будет у вас вот-вот скоро и изменит вашу жизнь к лучшему. Замечательно. Это также влюбленность кого-то. Знаете, это как конфетно-букетный период. Если люди суждены друг для друга, а я знаю, что у вас здесь у многих проиграется, что наконец-то вы или встретите свою судьбу, или поймете наконец, что вы суждены друг для друга. Всегда конфетно-букетный период. Всю жизнь продолжается такой период, потому что люди счастливы друг с другом, и это то, что будет у вас. А также я вижу, что здесь гора, и карта Луна может означать вместе с горой, что это какая-то новая интересная работа. Гора работы, да, которая даст много денег. По диагонали мы смотрим. И это эмоции в сердце радостные, потому что Луна – это эмоции, и по диагонали мы секреты открываем, по диагонали карты еще больше открываются. И здесь у вас эмоции любви, и это работа, которая даст прекрасные деньги. Вот это я вижу. Еще карта гора может означать препятствие, конечно, да. Здесь вы можете быть сама себе препятствием, или сам, если вы мужчина, если вы эмоционально воспринимаете жизнь. То есть жизнь, вот она так идет, да. Эмоции должны быть чем спокойнее, потому что вообще Луна отвечает за эмоции, и это приливы и отливы эмоциональные, безусловно. Но если эмоции слишком сильные, позитивные или негативные, любые эмоции сильные, они долгосрочные, не очень полезные. Почему? Ну, потому что когда мы очень сильно эмоционально вовлечены, мы не можем думать. Так мозг устроен человеческий, он либо эмоциональный, либо он логический. Да? Поэтому здесь я скажу, что расклад успокаивает этот вам эмоции и говорит, что если много работы, ну, не будьте эмоциональны, делайте ее планомерно. Если много работы, я здесь вижу, что у многих будет в это время много работы, вам расклад советует делать план. Вот работаю 2 часа, полчаса отдыхаю, да, вот какой-то план, и по нему действовать, тогда будет меньше эмоций и меньше страхов, что, например, не справитесь или вовремя какие-то сроки не выполните, да. А здесь этот расклад говорит, что нужно организовать себя,
Нужно организовать свой день, чтобы не было отрицательных эмоций или эмоций усталости. Я вижу, что у некоторых может проиграться эмоция усталости от того, что работы много. Это может быть приятная усталость, но когда работы много, может быть неприятная усталость, когда мы сразу видим это как гору и не понимаем, что, не то, что не понимаем, забыли, может быть, я здесь к вашему сознанию привлекаю, что гору осилит идущий, да, и просто один шаг, и все. И вот тогда и 1000 шагов получится, и будет успех. Вот я здесь вижу успех у тех, кто организует свой день, не будет бояться, что он там не выполнит какой-то заказ, или же много дел, много напряжения. Гора иногда показывает на эмоциональное напряжение. Она предупреждает вас, чтобы вы эмоционально себя ни в коем случае не напрягали. Вот такой второй расклад. По этой выкладке будет видно, сколько раскладов мы прошли, чтобы вы могли все это знать. Уже 2 прошли. Смотрим третий расклад. Вы могли выбрать число 3 как главное или идти просто по плану, как от 1 до 9. Так как вам удобно, так и делайте. Итак, это карта звезда, это ваша популярность, это ваша путеводная звезда. Кстати, звезда ведь это космос каждого человека, да, он у нас внутри, это как аура, и вы внутри, и вы звезда у себя внутри. Вам по судьбе чувствовать себя звездой. Именно в это время вы наконец-то почувствуете себя важной, значимой. И никого важнее вас вообще в вашей жизни не должно быть. Если там мужчина или босс важнее вас, это не то, это так не должно быть, это неправильно. Да? Я здесь вижу карта гроб, вышла с картой письмо. Когда выходят 2 карты рядом, гроб и письмо, это прежде всего сразу я вижу, что это послание от вашего рода. Это послание от ваших родовых корней по материнской и по отцовской линии. Это всегда послание рода. Послание, письмо – это известие, а гроб – это те, кто уже ушли в мир иной. Но когда родственники уже ушли, это могут быть 1000 лет назад, любые могут быть, проявляться здесь, да, или же, может быть, бабушка, что-то такое. Если бабушка живая, дай Бог долгих лет, но если это так, или прабабушка и так далее, то я вижу здесь послание от ваших родственников, ушедших в мир иной. И они говорят, тебе по судьбе чувствовать себя звездой. И эти родственники вам сообщают такое послание. Я сейчас его просто считываю с этих карт, да? А когда ты, наконец, начнешь себя чувствовать звездой? Почему ты не звезда у себя? Почему ты веришь людям, те, которые видят тебя, вас, да, тот, кто слушает, извините, если я тебя говорю. Ваши родственники сообщают вам такое послание. Почему ты видишь себя через глаза тех, кто тебя не любит? Вот родственники четко и прямо, конкретно, да, спрашивают вас. Почему вы видите себя глазами тех, кто вас не любит? Хватит этой практикой заниматься. Эта практика, она ни к чему хорошему не приведет. Тогда вы начинаете, это в себе отрежу, это мне не нравится, это не нравится. А все должно нравиться. Потому что если вы не будете звездой у себя по судьбе, кто будет звездой в вашей судьбе? А если кто-то другой будет звездой в вашей судьбе, а кто их жизнь проживет? Да? Кармическая завязка получается. Недоброжелатели свою жизнь не живут. И вам мешают жить. Так вот, извините, ветерок, да? То есть ветерок, это же карта судьбы. Открывает. Такого у меня еще не было. Открывает действительно. У меня сейчас мороз по коже, мне нужно успокоиться на минутку, потому что это же родовые корни открывают. Это же ваши родственники просто здесь присутствуют. Сейчас в это время вы можете их ощутить у себя в пространстве. И они вам такое послание, то, что я сказала, это вам передали. Открылась ваша книга судьбы, открылась. И в этой книге судьбы вы звезда. Не бойтесь жить, потому что карта гроб часто показывает на ваши страхи. Не бойтесь. Тот, кто боится, тот не достигает ничего. Вот родственники поддержат, помогут вам стать звездой, помогут вам добиваться популярности. А ведь звезда – это популярность в профессии, и то, что вы у вашего любимого будете единственная звезда. Видите, как карта-книга открылась, да? Сама открылась и показала все. Мощная. Благодарю ваши прародители, и я продолжаю. Итак, 4-й расклад. Какая ваша дорога жизни? Что готовит судьба? Здесь я вижу здоровье.
здоровье. Смотрите, ключевое – это здоровье. Вы себя запустили где-то, потому что здесь карта крысы. Карта крысы говорит, что вы, может быть, так. Первое, плохо питаетесь, не вовремя питаетесь или переедаете, потому что нервы. Мы обычно заедаем стресс. Мы в эти моменты есть не хотим, но просто организм беспокойный внутри, и вот это выход отрицательной энергии. Всегда в лишней еде есть бесы, так называемые. Это бесы лишней еды или бесы вредной еды. И в картах Ленорман бесы вот этой ненужной еды или ненужных мыслей, ненужных людей, которые вам портят жизнь, отравляют жизнь или на работе, или в семье. Ненужные разговоры. Люди, может быть, и нужные в семье, но с ними разговоры не позитивные. И вот это все называется бесами. В картах Ленорман бесы – это карта крысы, да? И она говорит, срочно, потому что коса – это срочно, меняйте эту практику. Срочно меняйте эту практику. Если вы чувствуете эмоционально подавленное или беспокойство внутри, выпейте воды. Посмотрите мое видео, оно вам поможет 100%, потому что в нем нет side effects, в нем только польза. Но это я в шутку сказала, ну, кстати, в шутке есть доля правды. Главное не бежать к холодильнику. Главное не слушать негативные мысли, когда вы устали. Вы устали, и поэтому ваше здоровье страдает. Здесь ключевое – это здоровье. Меня спрашивают, в чем смысл жизни? Чтобы жить. Смысл жизни, чтобы оставаться в жизни. А чтобы оставаться в жизни, ключевое – это здоровье. Нет ничего важнее. И ваш род вам помогает и говорит вам, что видите, здесь радуга. У вас будет очень крепкое здоровье. Сейчас вы будете выздоравливать, если вы не домогали. Энергию забирали враги. А ведь здесь враги, крысы. Манипуляторы. Крысы тоже люди, которые у вас что-то украли. Украли энергию, украли силы, украли вашу интеллектуальную собственность. Я не знаю, что украли. Бывает так, да. Или по профессии, или в семье. В семье любимые люди воруют энергию по незнанию, по неосознанности. И если вот крысы – это потери какие-то, да, теперь забудьте об этом, потому что энергия будет пополняться. И ключевое у вас восстановится, прекрасное самочувствие будет. Вы будете себя прекрасно чувствовать. Вот это такой расклад был у нас номер 4. Мне нужно дальше идти, потому что ведь видео не должно быть слишком длинным, потому что девочки и мальчики хотят видео не более получаса. Но не знаю, ли я вложусь в полчаса. Это у нас 5-й расклад. И в 5-м раскладе мы видим крест и башня. Поставьте крест на том, чтобы тяжело воспринимать работу. Может быть, вы тяжело воспринимаете вашу работу, потому что леса – это часто работа. Может быть, у вас или у вашего любимого 2 работы, развилка. Может быть, на работе вы стоите в тупике. Развилка может указывать или на тупик, или на раскрытие дорог, или закрытие. Это мастер номер 22, в ней много значений. И самое важное вам знать, что именно по карте развилка здесь, может быть, вы чувствуете, что у вас есть соперники на работе, есть сплетни, наговоры, предательство, подлость людская на работе, потому что лиса смотрит на карту развилка. Может быть, вам тяжело на работе, потому что это крест, это тяжесть. Может, вы ощущаете какую-то тяжесть. Почему на работе? Потому что башня – это работа. Или, может быть, кто-то из вас чувствует тяжесть, потому что чувствует себя одиноким. Здесь может быть, девочки, мальчики, что вы чувствуете себя одиноко. Вы, может быть, в отношениях, но чувствуете себя одиноко. Потому что вы хотите, чтобы вы соответствовали друг другу буквально по всем параметрам. Такого не бывает. У каждого человека, как у Луны, есть тыльная сторона. Это как Лилит. Там, где мы сами себя не понимаем. Поэтому мы должны соприкасаться с людьми домашними, любимыми, только там, где мы друг друга понимаем. А там, где не понимаем, как эта таинственная сторона нашей души или наших людей души, она пусть остается, как бы, знаете, не притронутой другими людьми, родными или знакомыми, или коллегами. Но потому что это мистерия, это все мистика. Там невозможно найти решение, и поэтому не нужно там вот постоянно об этом говорить, это как концентрировать, это акцентировать в жизни, да? Тогда вы себя не будете чувствовать одинокой, потому что человек на самом деле он одинок, если он эмоционально истощен.
одиночества не бывает. Мы всегда с Творцом, с Высшим Я, со всеми другими силами природы, и у каждого есть хоть один человек, кто вас любит. А у вас есть, я вижу, много людей. У вас откроются дороги для того, чтобы, может быть, почувствовать себя не одинокой в отношениях, чтобы ушел крест, тяжелый крест. Крест тяжелый, когда мы себя грузим, когда мы чувствуем, как будто нам нужно сразу много делать. Вот здесь лиса хочет убежать. Ну и пусть уходит эта негативная какая-то женщина из вашей жизни, да. Вот. Но дело все в том, что крест ежедневный, он легкий. Но мы как бы сразу хотим многое или сделать, или добиться многого сразу, одновременно. Так не бывает. Все идет постепенно. Поэтому я здесь вижу, что, во-первых, вам нужно знать, что эти люди на работе, понимаете, не бывает коллектива идеального, потому что другие люди, другие лилиты, да? Другая тыльная сторона Луны. Луна – это их подсознание. Поэтому как бы предохраняйте себя, не обращайте внимания, несите свой крест легкий. То есть ежедневно по чуть-чуть. Я здесь вижу, кто-то должен поменять работу, потому что это тяжелая работа. Не бойтесь искать другую, вы ее обязательно найдете. Теперь я буду делать шестой расклад. Шестой расклад на ту же тему, линия жизни. К чему вас подводят высшие силы. Что вам покажут, какие возможности. Ой, ну здесь дружелюбие дома. И дружелюбие дома – это родные, любимые вас поддержат. Это может быть мужчина появится в доме, рукастый, умный, добрый, собака добрый мужчина в доме. Это счастливая домашняя жизнь, это благополучие дома. Может быть, вот здесь собака в доме, это или вы купите квартиру, уже будете в процессе покупки, да, или в процессе удачной продажи. Что-то здесь перемены в личной жизни. По диагонали аиста и дом – это перемены в личной жизни. Вот такая линия будущего у вас. Жизнь будет меняться в лучшую сторону. И если было недопонимание с родными, потому что тучи, да, будет лучше. В будущем тучи светлее. Видите, в прошлом как бы темные, в будущем светлее. И будущее идет на собаку и на дом. Так что перемены в доме, или перемена дома, или дети будут уже выезжать, как-то уже будете вы организовывать свое пространство домашнее, где в нем вам будет уютно и комфортно жить. Потому что собака – это уютно и комфортно. В доме будет все хорошо. В доме будет любовь, взаимопонимание, не будет больше ссор. Вы и ваши родные научатся взаимодействовать, я вижу здесь. А это делается шаг за шагом. Постепенно какой-то туман из дома уйдет, потому что карта тучи показывает, что туман был. Туман из-за того, что, опять же, вы как-то лилитами своими общались, а нужно с Вселенной общаться. Но лилит это означает, вы общались с темными какими-то сторонами, которыми вы сами в себе не понимали. Это не реакция. Вообще, реакция – неправильное слово. Правильное слово – взаимодействовать. И собака взаимодействует, то есть домашняя взаимодействовать с вами будет. Реакция – это когда темные стороны души реагируют. Это не ваша как бы вина или вина других людей, это их темные стороны не взаимодействуют, а реагируют. И часто это родовые, кармические. То есть кармические какие-то отработки уже здесь заканчиваются. И в доме будет огромное счастье. Вот это очень хороший расклад, шестой. Так, сейчас мы будем делать седьмой расклад. Вы уже видите, 6 мы прошли. Седьмой расклад. Это вы госпожа, да? Госпожа. У госпожи будет все хорошо. Это вы вопрошающая. Это ваша карта. Она сигнификатор или двойник. Потому что, когда мы взаимодействуем с миром, всегда от нас выходят двойники. И если мы хотим, чтобы они нам что-то сказали, они к нам возвращаются, дают нам информацию. Да? Двойники – это такие спутники. Вот как сейчас спутники идут на Марс, вот это, в этом эзотерика давно уже это знала. И вы сейчас в духе своего двойника ко мне на расклад сюда посылаете. Посмотрите, вот именно ваша линия жизни выражается в самом сильном раскладе, в котором вы сами вышли. Здесь есть, кстати, карта мужчины, и для мужчины там будет особое послание вашего мужчины. Там можно будет просмотреть сына, там кого угодно, вот, в общем, мужского рода. А здесь это для вопрошающей, для вас. Для вас.
И расклад показывает, что будет самое главное у вас в эти 10 дней. И я вижу успех, Солнце, успех, прояснение ситуации, радость, счастье, много денег, много удачи. Девочки, ну это карта Солнца, ну как ее иначе можно прочесть? И еще удача, вот карта Клевер, это двойная удача. Кстати, карта Венеры. Это когда простая ежедневная удача. Это деньги, достаток на простые радости. А радости, кстати, простые, они самые важные. Что для вас самое главное будет в это время? Будет сердце радоваться, организм прекрасный, здоровый, молодой. Удача вам сопутствует. Нужные люди встречаются, нужные прояснение ситуации встречаются, нужный успех. Это удача. Вот когда вот хорошо, да, что такое клевер, вы понимаете. Всадник идет на клевер. Это неожиданные, приятные встречи, неожиданное примирение. Радуга – символ примирения. Если вы поссорились с кем-то, вы помиритесь. Это свидание, это встреча, это знакомство, счастливое знакомство для дальнейшего успеха. А ведь Солнце – это тоже успех в карьере. Это успешная карьера. Что-то очень хорошее будет. Потому что, когда выходит госпожа, эти карты, которые в мини-раскладе вышли с вами, они самые главные для вас. И здесь я вижу, что это перемены к лучшему. Всадник всегда перемены. Это как второй рыцарь. Хорошие новости. Всадник – это хорошие новости. Удача и счастье. Я могу сказать вот так. Клевер – это просто удача ежедневная, а Солнце – это счастье. Вы рождены быть счастливой, и счастливая судьба просто у вас раскрывается. Ваша дорога жизни будет очень счастливая. Здесь однозначно, здесь просто я могу еще долго это говорить, но и так понятно все, да? Итак, это был у нас 7-й расклад. Кстати, 7-й – это же карта мага, да? Звезда мага, 7-й расклад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7-й расклад. И там вы. Это еще говорит о судьбе счастливой. Еще говорит об этом. Итак, 8-й расклад. Что у нас здесь будет? Смотрите, какой 8-й расклад шикарный. Здесь я вижу, что у вас будут деньги, потому что рыбы. И деньги будут на очень долгие годы, потому что лилия всегда показывает на долгое время. Будет много денег, больше вы не будете бедны. Вообще нужно сейчас вам мечтать и осуществлять самое роскошное. Больше не нужно думать негативно. Что думаем, то привлекаем. Здесь я вижу, что у вас будет очень много денег на долгое время. На всю жизнь будет много-много прихода денег. А это новые возможности заработать, потому что птицы дают новые варианты судьбы, когда есть средства, перемены. Это может быть торговля по всему миру, это то, что я говорю не раз. Чуть-чуть английский – это все, что вам нужно. Теперь не нужно ни начальный капитал, ни путешествовать, дорогие поездки. Чуть английского из вашего места торгуйте по всему миру. Это у всех должно сейчас проигрываться, девочки. Незамедлительно это делаем. Смотрите, какой здесь роскошный расклад. Это, кстати, любовь на всю жизнь какого-то человека. Потому что вот эта карта – это король, который вас любит. Понимаете? Который вас любит и хочет с вами быть. Хочет подарить вам свою любовь на всю жизнь. Это верные отношения. Лилия – верность. Верные отношения. Может быть, человек денежный, вот такая ситуация, это же король. Смотрите, видите, пиковый король. Пиковый король – это новый знакомый или мужчина, с которым вы уже многое прошли. Теперь время мириться и жить счастливо. Это ваш король, с которым будут верные, по лилии верные, длительные отношения и большая настоящая любовь. Или денежный человек тоже он будет. Вот я тоже это вижу здесь. Я вижу переговоры какие-то. Может быть, вы находите новую работу, переговоры, которые денег вам даст много, купля-продажа удачная, перемены какие-то, торговля, что-то очень хорошее. Или перемены в личной жизни очень успешные. Я очень счастлива. Даже не знаю, какую карту сверху оставить, ведь это обереги, да, девочки? Потому что все очень хорошие. Итак, это был 8-й расклад, а это у нас 9-й расклад.
плетки, мужчина. У мужчины много работы. Плетки мастер номер. Змея и якорь. Смотрите, если вы думали, что у мужчины есть другая, если у кого-то, не у многих, у кого-то были такие подозрения, да, он с той другой не общается, у него нет другой, потому что змея с плетками, это он или поссорился с кем-то другим, или бросил, разорвал, да, отношения с какой-то змеей мужчина. Мужчина постоянный, потому что якорь. Якорь тоже показывает на работу. Я буду давать много вариантов, потому что в этом раскладе последнем у нас две карты с мастер-номерами. Это 11 и 7. И еще нужно знать, что самая последняя карта в раскладе очень важная. Здесь у нас карта якорь. Если мы посмотрим на начало, первая карта в раскладе была карта ребенок. Мы всегда сравниваем первую и последнюю. Вот это самое важное событие. Посмотрите, первая и последняя карта, да? Первая карта ребенок, якорь. Новые возможности для новой работы. Перспектива для развития счастливых, стабильных отношений. Вот я здесь вам сказала резюме, как обычно все происходит в гранд-табло, да? Это же тоже гранд-табло. Такой мой метод гранд-табло. Итак, девочки и мальчики, что еще я здесь вижу? Я вижу, что у мужчины будет много работы. Не ссорьтесь с мужчиной. Там, я сказала, у вас два шара, вы как два шара, две сферы. Есть тыльная сторона, лилитная, там, где вам не нужно нажимать на эти точки. И есть селена. Это та сторона ваших сфер, где вы соприкасаетесь. Не ссорьтесь, потому что ссоры ничего не скажешь. Ссоры не приближают, они наоборот, чем больше ссоры, тем негативно влияют. Почему я говорю? Потому что карта змея иногда показывает на негативное влияние из-за ссор. Не думайте, не делайте этого. Мужчина умный, змея – это тоже символ ума. Мужчина рукастый, умный, но мужчина резкий может быть у кого-то. Резкий у кого-то может быть, да? Потому что он так архетипично сложился. Это не его вина, я бы сказала. Мужчина может очень стабильно работать. Что касается, кого интересуют отношения, мужчина стабильный, у него нет соперницы, потому что вот что я вижу здесь, да? Есть негативное влияние на мужчину, потому что карта змея иногда показывает на негативное влияние. Если карта змея показала негативное влияние, то я вижу, что как бы она там ни изворачивалась, она ничего не сделает. Мужчина у вас постоянный, потому что якорь – это постоянство. Что еще можно сказать о змее? Это карта медицины. Мужчине нужна медицинская помощь, может быть, у кого-то, потому что он устает, не отдыхает, может, у него есть вредные привычки. И так он себя доведет, конечно, потому что вредные привычки, это неправильное лечение ментальных проблем и эмоциональных проблем. Мужчине нужно лечить эмоциональные, ментальные проблемы правильным медикаментозным путем, а не неправильным путем. Например, алкоголь – плохое лекарство, там еще какие-то картинки по интернету – плохое лекарство, т. Если он в отношениях, ему картинки не нужны. Если он все равно смотрит картинки, это эмоциональная проблема. Но это я пример привела. Мужчина умный, он может справиться, если захочет, да? Потому что это карта медицины, ему нужна помощь, чтобы себя чувствовать лучше. Что еще может означать карта змея? Может быть, его мать, если вы в отношениях. Мать, как бы она там ни изворачивалась, мать, она не по незнанию делает плохо, да? Потому что не знает, что делает. Все равно он будет с вами. Кстати, мамочки, нужно знать, чем больше мы будем мешать, тем больше они будут вместе, да. Не нужно никому мешать жить. Нельзя пробовать сыну или дочке помочь дорогу жизни проходить. Этого делать нельзя. У каждого своя дорога жизни. В общем, что я здесь еще вижу? Мужчина много работает, устает, ему нужна помощь. Может быть, с мужчиной был резкий разговор, но вы помиритесь. В общем, вот так, да. Такой расклад замечательный. Сколько здесь было всего сказано, да, высшие силы с вами разговаривали. А я со своей стороны скажу, девочки и мальчики, что я вас обожаю. Мне с вами очень приятно, для меня большая честь раскладывать для вас карты и помогать.
Я надеюсь, что и в моей компании вам не скучно. Пишите комментарии. Можно приобрести мои курсы на Ленорман. У меня очень много полезной информации в курсах. И мои уроки можно купить у меня на сайте. Переход на сайт есть о канале или же в гармошке под видео. Но это только если кому нужно, да, потому что у меня нет никаких посредников. Чтобы вы знали, я ни с кем не работаю. Я работаю для вас вот так, безвозмездно и от души. И для меня это огромная радость, огромное счастье. И надеюсь, что вы будете со мной дружить. А дружить просто подписаться на канал. Я с вами уже дружу, потому что сделаю для вас эту работу. И мне будет очень приятно, если и вы будете со мной дружить, то есть подпишитесь на канал. Будем видеться. Я знаю, что мы точно и очень скоро увидимся. Желаю вам всего самого лучшего. Пока.